Добрый день, агентство на Ярославской представляет сегодня дачу в черте города. Очень близкий подъезд с Новоюжного района, улица 2 Бажова. Вот такие ворота добротные в русском стиле. Обшитый деревянный дом в хорошем состоянии. Все сделано. Плодоносящие деревья, крылечко, красивая баня, летние души, дополнительные хозпостройки, цветники, дорожки, место для теплицы. Это баня. В следующем ролике я покажу ее изнутри. Металлическая кровля оцинкованная прослужит долгие годы. Ну и электричество, сделанная канализация, вода, заведенная в дом. Все есть. Следующий ролик будет дом внутри. А пока сортовая смородина, яблони, малина, вишня, облепиха, все плодоносящее, место светлое и очень уютное. Звоните.